Доброе время суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня посмотрим тему очередного онлайн-расклада «Какие события на пороге?». Я бы сказала, да, стучит, гремит, на пороге стоит. Вот, наверное, так. Ну и так можно. Ничего страшного. Сейчас вам нужно успокоиться. Назовите свое полное имя. Какие события на пороге? Что стучит? Что гремит? Что на пороге стоит? Все будем смотреть. Начнем. Здесь у вас грядут финансовые и материальные перемены. Начало новой любви. У многих проиграете вы здесь, знакомитесь с мужчиной. Мужчина будет издалека. Начало новой любви, которую вы давно ждали. К этому стремились. Много для этого делали. Аффирмации, желания загадывали, мечтали, писали. Какого мужчину хотите встретить? Мужчина будет властный, уверенный, сильный. И финансово-материальные перемены. В чем перемены финансовые и материальные? Движение вперед будет идти. Здесь или вы поменяете место работы, здесь или вы поменяете место жительства. Новая работа, новое место жительства принесет вам успех финансовый и материальный. Вы будете довольны этим движением. Останавливаться на полпути вы не будете. Вас это будет очень интересовать. Заинтересованность будет огромная. Но здесь, я бы сказала, рука за руку пойдете с мужчиной. Вот с этой начало новой любви. Такая истина вам открывается, мудрость. Но вы и так сами по себе очень мудрые. А здесь прям преобладание энергии мудрости. Выберите правильный путь, выберите правильное начало. Здесь не скажу, что чистая дорога будет. Нет, не скажу, врать я не умею. Какая информация идет, такую я озвучиваю. Но вас будут оберегать духовные силы и помогать вам. Но будут камни на пути. С кем-то будете разговаривать на повышенных тонах, кому-то что-то будете доказывать. Ну, я бы сказала, вот знаете, обижайтесь, не обижайтесь. Ну, вы любите поспорить. Ну, с одной стороны, вы доказываете истину, но не всем людям приятна эта истина. Вы говорите правду в глаза, не за спиной. А не всем приятна правда. Но все равно же не отступите. Да. Какие-то неприятности, неприятные разговоры, неприятное общение, даже неприятные люди вас будут окружать. Но ненадолго, я скажу. Нет. У вас начнется прям сила рассвета. Четко идет информация через 2 месяца. Вот настолько духовная сила будет вас оберегать, как колпак на голову оденут. Все, никто не тронет. Чакры солнечного сплетения будут работать на ура. Но при всем при этом, встречая новую любовь, начало новой любви, вы все-таки старую любовь не будете отпускать, не захотите. Будете как-то мысленно часто возвращаться. Вот именно почему часто возвращаться, потому что этот мужчина принес в вашу жизнь не только разочарование, но и приятные моменты. Вы будете о нем вспоминать. Где-то даже между вами будет общение. Ну, такие отношения, как не вашим, не нашим. У мужчины из прошлого много масок на голове. Очень много. Вот он их не на лице носит, а на голове. Вы понимаете? Как будто одно ухо прикрыл, он это слышит, да? А могу и не слышать. Другое ухо закрыл. Я и не слышу. Сзади маску одела. Я тебя не вижу. Я тебя не понимаю. Что ты вообще от меня хочешь? Я вообще ничего не хочу. И закрыться.
Вот такой вот. Бывает, люди на лицо одевают маску, да, чтобы не выдать свои глаза. Таких людей называют хамелеонами, да. Могут на ходу переобуваться, перевоплощаться эзотерически. Ну, а здесь такой мужчина, который сзади носит маски. Это говорит о том, что действительно мужчина не уверен в своих действиях, в своих поступках, в своих решениях. Как будто он за вами долгое время стоял. Вы как вот такая вот скала, а он прятался от дождя, от холода, от камней, от урагана, от града. Вы не чувствовали сами себя с ним женщиной. Хрупкой, слабой, которую нужно защищать. Вы здесь все сами. Ну, вы отпустите его. Долгое время не сможете отпустить, но вы его отпускаете. Начало новой любви придает вам силы, наполнение новыми энергиями. Энергия, вы знаете, вот я бы как сказала, да, энергии воды. Или вы так часто время проводите у воды, или будете проводить много времени у воды. Может быть, вы любите часто купаться, часто, может быть, бассейн у вас, какие-то водные процедуры. И вот энергия воды вас настолько наполняет, она вас и ранее наполняла. Если бы не эта энергия воды, я бы сказала, что здесь завистники, ваши враги, недоброжелательно давно бы вас растоптали. И вот эта вот слабость, неуверенность в себе. А здесь я вижу у вас таких энергиях уверенных. Да, жизнь преподносила вам уроки, с которыми вы справлялись, где-то не справлялись, где-то плакали, но большинство вы справлялись. Как говорят, что нас не убивает, делает еще сильнее. Партнерские отношения будут очень даже хорошие, дружелюбные. Вы здесь можете договориться, и новая работа, новые какие-то документы, новые начинания, познание этой работы. И вам будет приносить финансовый успех, очень даже хороший. Начальник мужчина. Начальник какой-то такой уставший. Но он такой вот, знаете, придирчивый, скупой. Но я не скажу, что он будет скупиться насчет вас. Он скупой сам по себе по жизни, но своих работников он не обижает. Уставший. Почему нам про этого начальника? У вас, кстати, очень много терпения. Вы умеете долго терпеть, но терпение лопает, и здесь уже разбегайтесь все, кто рядом. Вы умеете долго терпеть. Вы сама по себе очень выносливые. Я бы сказала, у вас это наследственно идет. Как будто вот у вас в роду все такие выносливые крепыши. Потому что здесь нам показывают, да, вот бывает такое, что люди, да, протягивают руку, а рука начинает как-то трястись, дрожать. Нет такой силы, уверенности, да. И глазки, бывает, покраснели, и гипертонии там мучают. Или что-то другое, головные боли и бессонница. У вас может это частями касаться, но на самом деле вы очень такая женщина-крепыш. Даже если меня сейчас смотрит мужчина, я всегда говорю, видео могут смотреть как мальчики, так и девочки, видео расклада, трактовка от женщины. И вот этот вот уставший мужчина, он как будто вас взбодрит на то, что действительно вам тоже так же нужно отдыхать, а не так же, как он сам себя загнал. Вот он такой вот, ему нужен отдых, и он уставший, и вы будете на него смотреть и удивляться. А не загоню ли я сама себя так же? Нужен отдых и нужно отдыхать. Кстати, вам на пользу природа, лес. Деревья вас лечат. Растения. Лес, почаще гулять в лесу. Даже если у вас нет возможности гулять в лесу, фотографию возьмите леса, как будто вы идете. Или ролик какой-нибудь включите, да, где про лес, музыка, и показывают горы, водопады, лес, деревья. Как будто вы там присутствуете. Я всегда говорю, вот онлайн-расклады, то, что у нас интернет, это же все живое. Это же все живое. Как расклады, а не магия. Они магия. Я не могу сказать про один расклад. Расклад – это магия, а не магия. У меня не один расклад, не один расклад. Они магия. Иногда вот просто вы настроились на расклад, ушли в расклад, да, и отдыхаете душой. Где-то, да, вступитнетесь, ой, какая там неприятная ситуация. Не всегда же расклады бывают сладкие и гладкие, да. Бывает, что и негативные. Хотя я всегда оберегаюсь от них и прошу, чтобы не было у меня негативных раскладов, ничего не хочу. Ну, для меня радовать людей – это счастье.
Но бывает, что на личные расклады обращаются, бывает, что не такие расклады, которые бы я хотела сказать, но здесь я уже таить ничего не буду. Какой выходит расклад, какая информация, то и говорю. Бывает на общих раскладах то же самое, я вам всегда говорю, я никогда ничего не таю. Какая информация идет, такую я и озвучиваю. Так, какие еще события на пороге? Вы сделаете очень мудрый выбор. И этот выбор вам будет помогать по жизни в дальнейшем. Вы настолько хорошо сделаете выбор, что вот многие будут даже завидовать и равняться на вас. Как-то завистью, но зависть добрая. Возрождение идет в вашей жизни. По натуре вы очень настойчивая, и настойчивость вам поможет во всем. Материальный урожай будете собирать. Долгое время сеяли семечки, всходят и будут всходить, а потом начнете собирать материальный урожай. Вы знаете, что вы будете приобретать на эти денежки. Вы знаете, что вы будете действительно покупать. Вы очень хорошо умеете распоряжаться деньгами. Здесь или вы часто благодарите свыше. Например, сели кушать, благодарите, что-то вам пришло, получили, пусть даже маленький подарочек, маленькое финансовое вознаграждение или денежка, что-то. Вы умеете благодарить. Благодарю, благодарю, благодарю. Это как мудро. Бывает, да, мантра, я бы сказала, мудрости. Почему вот именно это слово мудро у меня и вышло. Как вот мантра вы умеете благодарить. И за то, что вы благодарите, вам воздают еще, еще и еще. Не забывайте благодарить. Даже за маленький поступок. Приятно, я имею в виду поступок. Здесь впереди у вас идет праздник веселья. Вам будет очень хорошо. На этом празднике будете присутствовать не только вы, и другие люди. Создаете прочный фундамент будущего. Ой, как! Здесь вы встречаете начало новой любви, нового мужчину, новые отношения. Это духовный союз. Родственные души встретятся. Вы и мужчина. Такая будет, вспыхнет такая страсть между вами. Почувствуйте сразу, что вы одинаковые. Духовный союз. Воссоединение в одно целое. Ой. Вот вы женственно, да, но не на все 100%, где-то 75%, а приобретаете 100% женской энергии. Здесь также у многих проиграется беременность, плодородие, беременность, покупка, приобретение. Что думали, загадывали, сбывается. А плодородие это еще нам показывает, как вот по чакрам, я бы сказала, да, растете кверху. С каждым днем вы будете набирать эти обороты. За вами не успеть. Вы будете гордиться собой. Вы умеете побеждать, и успех не заставит себя долго ждать. Победа и успех у вас стоит на дороге. Он уже, я бы сказала, стучится к вам в дверь. Это победа и успех. Так, давайте посмотрим на феечек. Что феечки скажут? Какие события на пороге? Посмотрим, что феечки нам скажут. Что феечки? Ой. Вы у нас можете даже гадать по эзотерике, предсказывать. Такая провидица пришла. Ну, императора нам показывают, что начало новой любви. Здесь у нас в этой колоде также император к вам идет, освободившийся от третьих лиц. Он свободный. И император идет радостный, вы императрица. Обратите внимание, пожалуйста. Он император, вы императрица. Вот, пожалуйста, я вам ближе покажу. Встретились. Воссоединение двух энергий. Я бы сказала, вот как сказали, да, духовный союз. Духовный союз. У многих проиграется брак. Осенний месяц брак. Ой, какая пышная. Свадьба пышная, пышные застолья, траты. Пышные застолья, едете в свадебное путешествие отдыхать. Довольные.
Мужчина трудоголик, работяга. Но этот мужчина вам действительно как вознаграждение дали за то все то неприятное, что было в вашей жизни. Как подарок идет вознаграждение. Вы будете порхать, как бабочка. Вас не остановить. У вас настолько сил возьмется, вам захочется все дела в один день переделать. А вы и так любите это как-то движение. Но иногда бывает такое, что нет, сегодня ничего не хочу, завтра это сделаю. А здесь вы без устали будете. Вам захочется и там быть, и там быть, и там быть, и там быть. Император этот будет вам во всем помогать. Но он еще больше здесь помогает вам, как и духовный наставник, и финансовый. Здесь два флакона в одно, в общем. И третий флакон в помощь. Он умеет любить, заботиться. Он умеет вознести женщину. Он действительно, он же император. Но он вас не будет переделывать и не будет стараться вас перевоспитать, переделать. И вы также не будете его ни переделывать, ни перевоспитывать. Вы оба будете принимать друг друга такими, какими есть. Вы его, а он вас. О чем это говорит? Это духовный союз. Два духовных личности, две духовные души, они, вот я бы как сказала, родственные души, своим языком назову, да, своими словами, они не переделывают. Они знают друг друга. Они знают настолько друг друга. Вот бывает такой, да, момент. Встречаешь человека, буквально первый взгляд, несколько слов, и думаешь, я его знаю, как будто всю жизнь. Это такое есть. Это вы встретили действительно духовного союзника, родственную душу. И начинается как-то коленочки дрожать, все трепетать. Любовь берется на ровном месте, как говорится, да? И на скале растут деревья и цветы, так и здесь. Вот ваша земля была не одобрена женственно, любовью. Она, может быть, и была только с вашей стороны, но была не одобрена, она сохла и трескалась. Этот мужчина умеет все увлажнить. Такой прям приятный мужчина. Ничего плохого не могу ничего сказать, потому что помощь от него будет колоссальная. Не первый раз уже наподобие приходил мужчина и женщина, которого вы встречаете. Ну вот в Духовном Союзе не говорили, сейчас дополняют в Духовном Союзом. Вы будете увлечены одной идеей, вы будете увлечены одним хобби, вы будете увлечены одними и теми же развлечениями, желаниями. Вы как будто одними глазами вдвоем будете смотреть на этот мир и менять его. И именно в лучшую сторону. Он будет помогать вам, вы будете помогать ему. У вас есть очень много общего. Ну, родственные души – это одно целое. Вот говорят, да, вот смотрите, как они живут. Как встретились две половинки одного яблока. Или мечтают, да, встретить, кто в поиске встретит свою половинку. В обычном народе говорят, это половинка своего яблока. Вот бывает яблоко, да, как идет, сейчас немножечко отойду в эзотерику, да, и мудрецы раньше, и людской народ, и будут говорить, что вот Всевышний взял яблоко, разрезал, это женское начало, это мужское начало, и бросил его в мир. Вот они встретятся, это действительно счастье. Бывает, люди всю жизнь не могут встретиться, не могут найти свою вторую половинку. Ищут, один брак, второй брак, один мужчина, второй мужчина, третий мужчина, четвертый мужчина. А все не то. Потому что душа не принимает. Бывает, ваша душа принимает, да, мужская душа не принимает. Нет, она не та. Так и это. Все мы люди. А здесь духовный союз. Здесь воссоединяется яблоко. Приятно. Какую-то пожилую родственницу или родственников будете навещать. Помощь идет от вас им. А они в ожидании вас. Они вас очень сильно любят. Очень сильно любят. Всегда вас ждут с радостью и принимают с душевной такой улыбкой, теплотой. Иногда им хочется вас поучить, научить. Ну, как-то вы с полуслова понимаете друг друга. Родственные люди, вот пожилые люди вас ждут, и очень даже. А здесь еще в вашем окружении находится или сын у вас,
Энергия мужская, но это сын. А у кого-то у вас будет сын, рождение сына. И такое. Стучит, гремит-то, на пороге стоит. Осень у вас закончится очень все благополучно. Очень благополучно. Здесь радости, счастья не будет предела. Самое главное, счастье любит тишину. Меньше рассказывайте кому-либо. Знайте, при зависти слепой начинает видеть, а глухой начинает слышать. Зависть – дело такое. Вот такой расклад дела, мои хорошие. Пишите свои комментарии, подписывайтесь, кто не подписан, ставьте лайки. Кому не понравилась моя работа, ставьте дизлайки. Я вас всех люблю и уважаю. Мира вам всем и добра. До новых встреч!